Славлю Тебя всем сердцем моим, пред богами пою Тебе, поклоняюсь пред святым храмом Твоим. Славлю имя Твое за милость Твою и за истину Твою, ибо Ты возвеличил Слово Твое превыше всякого имени Твоего. В день, когда я воззвал, Ты услышал меня, вселил в душу мою бодрость. Да прославят Тебя, Господи, все цари земные, когда услышат слова уст Твоих. И воспоют пути Господни, ибо велика слава Господня. Высок Господь и смиренного видит, и гордого узнает издали. Если я пойду посреди напасти, Ты оживишь меня. Прострешь на ярость врагов моих руку Твою, и спасет меня десница Твоя. Господь совершится меня. Милость Твоя, Господи, вовек, дело рук Твоих не оставляй.